Друзья, всем привет! Хочу показать сегодня, какие розочки выдержали сильный дождь, а какие нет. В общем, сильная жара закончилась у нас очень сильным дождем, с сильным ветром, можно сказать, ураганным ветром, да еще плюс с градом. И вот как мои розочки перенесли эту погоду. Сейчас я вам покажу. Здесь я стою рядом с розочками Red Intuition. Я вам их показывала уже недавно совсем. Видно, что роза не тронута вообще. Даже нисколечки не пострадала. И рядом с ней Red Berlin. То же самое. Все те же цветы. Ничем они не повредились, не пострадали. Вот. Я, конечно, этому рада, что они прекрасно себя чувствуют. Дальше идем на этой же клумбе. Ну, на этой клумбе не пострадала ни одна роза. Вот эта вот маленькая розочка дуэт. Она еще никак не окрепнет. Вот эта розочка фламинго. Вот этот цветочек я вам уже показывала. Вот новые здесь цветы. Как восковая стоит. Молодец. Императрица. Тоже ни один цветок не пострадал. И еще она дополнительные побеги дает. Гонит куда-то все выше и выше. И вот здесь розочка Мерседес. Она просто уже отцветает. Но ничего с ней не случилось. И вот сейчас покажу вторую ее. Такую же розочку. Вот она была на бутонах. И вот она распустилась. Тоже. Ну вот немножко здесь я вижу порван лепесток. Видимо, все-таки градинка упала сюда. Так, идем дальше. Идем дальше. Вот здесь Фредерик Мистраль. Обалденная роза. Спасибо Полине Козловой. Роза очень обалденная. Куст. Только весной посадила. Посмотрите, какой уже куст большой. И столько бутонов. А здесь рядом у меня еще сидят Мадам Анизет и Бриллиант Юбилей. Ну вот мне кажется, что они прям похожи друг на друга. Не знаю. Может быть, расцветут, будет видно. А пока на бутонах стоят одинаковые совершенно. Митчелл. Старые цветы уже отцвели, я их срезала. А вот новые не повредили. Дождь и град их не повредили. И вот здесь вот рядом новая розочка кардана. Сегодня ровно 3 недели, как я ее посадила. Я вот все время ее корзиночкой укрываю от солнца, от палящего. И вот она, смотрю, уже новые побежки дала. Пойдет в рост. Кустик прижился. Глория Дэй тоже отлично перенесла непогоду. У нее другая проблема.
Это уже тема другого видео. У моих розочек проблема. Они у меня заболели. Но это в следующем видео. Эльф вся на бутонах стоит. Много-много. Много-много. И набирает вверх. Высоту набирает. Дает новые побеги. Набирает высоту. Здесь у меня розочка Аллегрия. Я еще ни разу ее не показывала. Просто она зацвела позже. Но цветы не пострадали. Может, потому что она здесь около забора сидит. Цветы не пострадали, все хорошо. Смотрите, какой букет лилий. А то пока соберусь обзор снимать, боюсь, они уже отцветут. Посмотрите, какое великолепие. Розочка Ландора. Совершенно нетронутые цветы. Единственное, срезала уже, которые цветы отцвели. А так от непогоды они не пострадали. Белый Высоцкий. Сильное цветение. Но у нее тоже проблема. Не знаю из-за чего. Все проблемы в следующем видео. Сейчас просто даже не хочется говорить о больном. Блю парфюм осталось 2 цветочка. Я их срезала уже. 3. 3. Они больше пострадали от жары. От жары все спеклись. И вот белый Высоцкий. В этом году первый раз такое цветение у меня букетное. У меня такого не было никогда. Всегда все были отдельно цветочки. В этом году ей захотелось поцвести так. Черная магия. Перенесла дождь прекрасно. Единственное, что она завалилась от тяжести. Пришлось вот ее подвязать. А так все цветы, ну, уже как бы она отцветает. Отцветает. Солита. Первый цветок отцвел. И вот второй цветок. И вот жасмина. Не пострадала от дождя. Посмотрите, какие букеты здесь уже красивые. Девочка первый год цветет у меня. Вернее, посажена весной. Карамель согнулась вся от дождя. Буду ее срезать. Новые побеги пускает. Срежу этот цветок. Посмотрела, какой он. Срежу. Весь удар, наверное, пришелся сюда. Какая была шикарная у меня плетистая роза. И что с ней стало после дождя. И также роза кардана. Очень плохо выглядит. Все цветы буду срезать. Решила вам только показать и буду все срезать. Вот розочка Deep Purple. Первогодочка, только весной я ее получила в качестве подарка. Ну вот она на этой же клумбе сидит, рядом с плетистой. Она вроде не пострадала.
Ну, вот так вот выглядят мои розочки после сильного дождя. На этом все, друзья. Спасибо за просмотр. Кому понравилось, поставьте лайк. Подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Всем пока!